Hammaga salom. Sizlar bilan Nigora va bu mashhurlik sari ko'rsatuvining yangi soni. Bugungi ko'rsatuvimiz ayollarning yoqimtoyi, betakror ovoz sohibi, qolaversa, Checheniston Respublikasi xalq artisti, Rossiyada xizmat ko'rsatgan artist, xonanda, aktyor, teleboshlovchi, prodyuser, bir qancha nufuzli mukofotlar sovrindori Valeriy Meladze. Вот я стою перед тобой, смотрю глазами пьяными. Другая ты, и я другой, а в сумме то же самое. Bugungi dasturimiz orqali nafaqat sevimli xonandangiz haqida ma'lumot olishingiz mumkin, balki eksklyuziv intervyuni ham tomosha qilishingiz mumkin. Ekran qarshisiga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, ko'rsatuvimizni boshladik. Я хочу сказать, что кем бы человек не хотел бы быть, артистом, там, инженером, строителем, кем угодно, нужно много-много работать. Друг за другом наши лодки плавают кверху дном, и две жизни параллельных спорят во мне одно. Kuchli ovoz sohiblari ko'p, lekin qo'shiqni yurakka yetib bora oladigan qilib kuylash uchun katta mahorat va xonandaning hislari, yuragi muhim omil hisoblanadi. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramonida mana shu barcha hislatlar mujassam. 20 yildan ortiq sahnada katta auditoriyaga ega Valeriy Meladze 1965 yil saraton burji ostida Gruziyaning go'zal Batumi shahrida dunyoga keladi. Oilasida hech kim musiqa bilan bog'liq bo'lmagan. Meladzelar oilasining ikki o'g'li ham taqdirini musiqa bilan bog'lashni xayoliga ham keltirmagan bo'lsa kerak, iste'dodli aka-ukalarning ota-onasi. Valeriy Meladzening bolalik damlari Qora dengiz bo'yida, do'stlari bilan vaqt kechirish bilan kechgan. Tabiatan sho'x bo'lgan Valeriy doimo turli xil mojarolarga sabab bo'lib, ota-onasidan urush eshitardi. Tabiatan og'ir, bosiq akasi bilan yaqin munosabatda bo'lgan Valeriy akasining yordamiga tayanardi. Hozirgi kungacha aka-ukalarning munosabati juda yaqin. Ularning musiqa olamidagi tandemi rushov biznesi uchun katta sovg'a albatta. Valeriy Meladzening akasi Konstantin Meladze musiqaga qiziqish bildiradi. Maktabni xush ko'rmagan Valeriyni ham ota-onasi akasi bilan birgalikda musiqa maktabiga olib borishadi. Boshida u yerga borishdan bosh tortgan Valeriyga musiqa maktabi manzur keladi va bo'lajak yulduz fortepiano bo'yicha tahsil ola boshlaydi. Прости меня именно за то, что я выменял тебя на одну минуту прошлого. За что на мою свалилась голову внезапная эта ностальгия? Ты зрелая, смелая, черным по белому пишешь проверенные истины. Они надоели мне немыслимо. Опомнись, ведь мы же не такие. Maktabni tugatib Valeriy oliy o'quv yurtiga kirishga shoshilmaydi. U zavodga ishga kiradi va bo'sh vaqtini Qora dengiz sohillarida kechiradi. U o'z ona yurtini sevsa-da, orzulari uchun bu shahar kichik ekanligini bilardi. Ota-onasini yolg'iz tashlashni istamagan Valeriyning hayoti o'tib borardi. Kunlarning birida Valeriyga harbiy xizmat chaqiriq xati keladi va bo'lajak xonanda harbiy xizmatni o'tashga ketishga qaror qiladi. Tongki belgilangan vaqtga yetib kelgan Valeriyni qabul qilishmaydi. Xizmat o'tashga ketganlarning soni yuqori bo'lganligi sababli Valeriy uyiga qaytib ketadi va hayotini o'zgartirishga qaror qiladi. Valeriy Meladze akasi Konstantin Meladzening ortidan Ukrainaga jo'nab ketadi. Konstantin Meladze Nikolayev kema qurish universitetida o'qirdi. Valeriy ham akasining izdan ketishga qaror qiladi va o'qishga qabul etiladi. Ushbu shahar Valeriyning taqdirida burilish yasagan shahar desak adashmagan bo'lamiz. Aynan Nikolayev shahrida Valeriy bo'lajak turmush o'rtog'i bilan tanishadi, o'qishga kiradi va musiqiy guruh tarkibiga qabul etiladi. Fortepiano va skripkada professional darajada chalishni bilgan Konstantin va betakror ovoz sohibi bo'lmish Valeriy institutda o'tkaziladigan tadbirlarda faol ishtirok etishardi. Ikki iste'dodli aka-ukani aprel guruhi tarkibiga qabul qilishadi
va bir necha oydan so'ng guruhni ikki aka-ukasiz tasavvur etib bo'lmaydi. Guruh nafaqat institutda, balki butun Nikolaev shahrida mashhurlikka erishadi. 1989-yilda aka-ukalar dialog guruhiga taklif etiladi va guruh tarkibida ikki albomni muxlislarga taqdim etadilar. Земля зачерствела, как губы, обмётанные сыпняком. 1993-yil Валерий ва Константин гурухны тарк етіп, Яккахон хонанда сифатыда фаолиятны башлашке карар қаладылар. Киевта Яккахон хонанда сифатыда дебют тарананы тақдым еткен Валерий тонгида юлдуз болып уйғанады. В 1995-yil Валерий ilk yakkaxon albomini taqdim etadi. Sera deb nom olgan album yashin tezligida sotiladi va Валерий Меладзені Rossiya va MDH davlatlarining eng mashhur xonandasiga aylantiradi. Uning betakror ovozi, musiqani his etishi, baxtli va baxtsiz muhabbat tarixini birdek maromiga yetkazib kuylay olishi va albatta yoqimtoyligi uni yulduzga aylantiradi. Нечаянно мы встретились с тобой. Падал белый снег, и розы не цвели. 2000-yillar Валерийнің акасы Константин Виагра гурухыға асос солады. Валерий Меладзе гурух билан бір нечте дует тароналар тақдим етады ва бу тароналар хақиқи хитке айланады. Сакста альбомны тақдим еткен Валерий Меладзенің қошықлары хит-парадларының юқары орынларыны егеллер. Кинофильмлер үчін саундтрек сұфатыда қолланар ва Россияның кәтті сахналарды концертларды яңгерарды. Оның ижростыке хар қандай тарона хит дәрежесіге көтарылышы анық еді. Валерий, Ани Лорек, Григорий Лепс, Леонид Акутин кәбі машхур хонандалар білан хам дуэт тароналар яратты. В 2015-yil Валерий Меладзенің 52 yillik yubileyi munosabati bilan Velvet Music prodyuserlik markazi xonanda ijrosida hit taronalarni boshqa mashhur xonandalar ijrosida sovg'a tariqasida taqdim etadi. Ushbu sovg'a Валерий Меладзе uchun haqiqiy kutilmagan sovg'a edi. Ushbu yubiley konsert davomida Валерий va Константин Меладзе "Мой брат" ilk duet taronasini taqdim etadi. Ushbu qo'shiq ikki aka-ukaning taqdiri haqida. Бір-бірге маслахаты, ва кеченмалары хақыда еді. Один человек искал смысл жизни, нашел, потерял. Мой брат сказал однажды мне, если не задалось, не жди. Полжизни привыкал я к ней, а нужно было просто. Mashhur xonandaning shaxsiy hayoti ham muxlislarga doimo qiziq bo'lgan. Talabalik davrida Irina ismli qizga oshiq bo'lgan Валерий turmush qurib, 3 ta qizni otasiga aylanadi. Lekin 20 yillik turmush barbod bo'ladi.
Миладзенинг бек вокалистчиси сифатида фаолият юриткан. Сонгеса Виагра гурухи таркибида фаолият юриткан Альбина Джанабаева Валеридан ўғил фарзанд кўргани ҳақида маълумот тарқайди. Мне не больно, ведь ты же хранил мне верность в эпизодах, дозволенных нам судьбою. Ҳозирги кунда Валерий Меладзе «Новая волна» кўриктанловининг доимий ҳайат аъзосидир. «Голос» лойиҳасининг ҳам доимий ҳурматли ҳайат аъзоси саналади. Янгидан янги тароналар тақдим этиш билан банд Валерий Меладзе гастроль сафарлардан бўш вақтини оиласи билан ўтказишни хуш кўради. Ҳозир эса экран қаршисига яқинроқ жойлашиб олинг ва Валерий Меладзе билан эксклюзив интервьюни тамоша қилинг. Здравствуйте, добро пожаловать в Ташкент. Вы почти каждый год приезжаете к нам с концертами, и это своего рода традиция. Мы вас ждем с нетерпением. А что же чувствуете вы? Спасибо, Нигора. Да, на самом деле, часто мы приезжаем, я очень этому рад. Уже много раз мы были в Ташкенте. Вот в этот раз у меня получилось прогуляться. Я одел кепку и полтора часа гулял по городу. Знаете, я получил необыкновенное удовольствие. Атмосфера. Люди улыбаются, дети бегают, какая-то такая очень душевная атмосфера в городе. И у Ташкента есть запах. Знаете, где-то цветами пахнет, где-то проходишь, едой пахнет со специями. Все это, не знаю, вот как-то дает какие-то впечатления такие незабываемые. Вот. И мне не хотелось идти в гостиницу, я давал круги то в одну сторону, то в другую. Здорово погулял, поэтому у меня помимо контакта со зрителями, я еще вчера мог просто почувствовать сам город, его улицы, да, атмосферу города. Очень тепло и душевно было. Валерий, вы уже более 20 лет на сцене, а помните ли вы, как вы первый раз поднялись на большую сцену? Ну, это были не очень удачные, по-моему, такие у меня первые шаги. Ну, мне кажется, что неудачи нам даются для того, чтобы мы прочувствовали вкус, прочувствовали ценность своего любимого дела. Я наблюдал много артистов, которые достаточно быстро заскакивали на сцену. Знаете, некоторые из них... Это все равно делали, как-то об этом мечтали там раньше, стремились. А у некоторых случалось вот резко как-то вдруг, удача там где-то, все. И они быстро переставали это, наверное, ценить. Я до сих пор волнуюсь ужасно, до сих пор я получаю огромное удовольствие. Волнение у меня, как только я начинаю выступать, петь, чувствую зрителей, у меня волнение сменяется на... какую-то радость, я не знаю, какое-то такое чувство. И это практически на каждом концерте у меня происходит. Поэтому мне есть, конечно, что вспомнить первые шаги, неудачи. И не всегда их приятно вспоминать. Иногда я с улыбкой, со смехом вспоминаю. Потому что, были какие-то ошибки такие, над которыми бы я сейчас посмеялся, конечно. Но у нас есть всегда время в жизни все исправить. Вы вот закончили институт. Как вы пришли на сцену? Может быть, вы мечтали об этом? Или ваша профессия сама вас выбрала? Знаете, я даже себе не представлял, что я когда-то смогу быть артистом. Мы этим занимались, да. Мы в институте начали этим заниматься. И я учился на инженера-механика. Потом я поступил в аспирантуру. И моя мечта была заниматься наукой. Я занимался глубокой очисткой воды. Все это мне нравилось тоже, но все рухнуло как-то, и это уже никому не нужно было. Но мы уже много лет занимались музыкой с братом. У нас была наша группа институтская, все. И вот мы сделали запись на простые магнитофоны, мы записали то, что у нас было. Тогда студии еще не было. Казалось бы, это недавно было, но с тех пор сейчас, я не знаю, в каждом районе, наверное, можно найти, в каждом районе крупного города можно найти студию. А тогда этого не было. И мы как-то записали на какие-то магнитофоны обычные
наши там песни, которые мы сделали в институте, потому что все должны были разъезжаться кто куда, мы закончили все, вот, и получили дипломы, и всем надо было куда-то ехать в разные города, и чтобы это осталось хотя бы на память, мы записали. И вот эта запись попала там к профессиональным музыкантам, и они начали уже как-то прислушиваться, пригласили нас записать уже какую-то серьезную там работу в нормальной студии. И вот как-то с этого все началось. Но я еще потом долгое время не мог понять все равно, как, что такое быть артистом. Я уже даже выходил на сцену, все, я все равно не мог понимать. Не знал, какой жизнью живут артисты. Обычной или надо как-то вот это делать, ну, как-то по-своему. Но в итоге я понял, что лучше всего оставаться собой. Значит, вы довольны тем, как судьба распорядилась и что эта профессия вас выбрала? О, конечно. Конечно, я доволен, потому что я занимаюсь любимым делом. И своим детям я все время говорю, что самое важное в жизни – найти себя, найти свое любимое дело. Образование – это хорошая вещь, но иногда люди получают образование, а потом понимают, что это не то, что им нужно. Это надо или переучиваться, или как-то вообще себя искать в другом деле. Но чтобы оно было любимым. Валерий, у каждого человека бывают взлеты и падения, и также они были и у вас. Скажите, как вы с этим боролись и что вас мотивировало? Не бывает все гладко. Я думаю, что всем людям приблизительно в одинаковом количестве даются радости и сложности. Подъемы, взлеты и падения. И человек должен просто, ну, заставлять себя с этим бороться. Человек должен всегда обязательно в душе иметь мечту. Должен иметь цель. И, ну, мечта – это больше, чем цель. И когда бывает не очень хорошо, нужно подумать именно о том хорошем, добром, чего бы ты хотел сейчас в этой жизни. Обязательно нужно, чего бы человек ни добился, он должен очень чего-то хотеть еще. Ну и напоследок ваши пожелания вашим поклонникам, тем, кто хочет стать, как вы, артистом и стремится к этому. Ну, во-первых, я желаю всем удачи. Я желаю мира и в душе, и вокруг, чтобы был мир. А еще я хочу сказать, что кем бы человек ни хотел бы быть, артистом, там, инженером, строителем, кем угодно, нужно много-много работать. Это постоянная работа. Человек должен все время развиваться. И особенно работа артиста, она внешне кажется такой красивой, веселой. Но это постоянная работа. Если человек не будет все время строить планы, добиваться чего-то и двигаться дальше, то он, как, знаете, как по эскалатору, который вниз идет, по нему надо все время бежать вверх. Стоит только остановиться, скатишься вниз. И вот в профессии артиста это как ни в какой другой профессии вот работает. И нужно все время стремиться двигаться дальше. Поэтому, друзья, если вы решили стать артистами, вы должны понимать, что будет очень-очень много работы и непростой жизни. Все красивое – это только так, на поверхности. Базада сіз кәспіне емес, бәлкі кәсп сізні таңлайды. Яңгеликілерге дайымо тайор болин ва хар бір имкониеттан файдаланышке харекет қылин. Рамазан ойынгіз мұбарак болсын. Сізлер білан нигара болды. Көрішкенче, хайр!